День России – самый патриотичный праздник, который объединяет всех жителей нашей великой страны. Во всех городах празднуют это знаменательное событие. Заречный не стал исключением. Далеко тебя забросила, заманила жизнь тревожная. Но однажды ранней осенью вдруг случится невозможное. Понад пущами рассветными, над криницами холодными, малой птахой неприметною полетишь туда, где ждет тебя. И светлая, и грустная, и гучая, и винная, родная моя русская земля. Там за зорями, за туманами, в тишине лесов и полей. На площади Ленина царит поистине праздничная атмосфера. Горожане собрались, чтобы насладиться концертом, посвященным Дню России. Началось мероприятие с вокально-хореографического номера, в котором приняли участие различные творческие коллективы нашего города. Затем зареченцы услышали поздравления в честь Дня России. Этот праздник, который объединяет людей с высоким званием гражданина Российской Федерации. Поздравляю вас с этим праздником и хочу пожелать успехов в профессиональных и жизненных жизненном пути, здоровья, благополучия и всех благ. С праздником вас, дорогие зареченцы! Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые зареченцы! В этот вот праздничный день я вас всех поздравляю с нашим любимым праздником, Днем России, и желаю, чтобы наша страна была сильной, крепкой, ну а мы жили в этой стране счастливо и богато. Далее прошло награждение жителей, проявивших себя в профессиональной деятельности, после которого зареченцы ожидали увидеть традиционный концерт с уже полюбившимися коллективами. Однако горожан испугало громкое объявление об угоне автомобиля. Многие были не на шутку встревожены. Через считанные минуты перед зрителями развернулась целая постановка задержания угонщика. Задержание преступника. Это было интересно посмотреть на них, как они все это выполняют. Далее показательный номер продемонстрировали пожарные нашего города. Вниманию изумленных зрителей была представлена различная техника, применяемая при тушении пожаров. Представил свое показательное выступление и спецназ войсковой части. Основную часть концерта открыл ансамбль МЧС песней «Флаг моего государства». Взору гостей предстали самые яркие и необычные танцы и песни. В каждом номере чувствовался истинный патриотизм и любовь к нашей родине. Большинство выступлений было представлено в русском народном стиле. Горожане подпевали знакомые песни, а дети танцевали под заводную музыку. Мне нравится жить в России. А мне тоже так, что даже приятно жить. Очень нравится. Ее лучше нету. Она такая красивая. Этот праздник такой замечательный, День России. Даже погода и та сопутствует этому празднику. Это просто все для души, все для людей. И вообще, конечно, молодец администрации, которая вот проводит такие
нормальный, хороший праздник. День России – это здорово, это замечательно. И мы тоже участвуем в этом празднике, сейчас танцуем. Будут дети расти, лаской сердце матери грея, становясь каждым днем и сильнее, и мудрее, станут небо пускать разноцветного змея над Россией моей, над Россией моей. Самым массовым стал номер «Браво, дети». На площади развернулась целая детская площадка. Браво! Браво, дети! Браво! Браво! Браво, дети! Браво! Браво! Браво, дети! Браво! Браво, дети! Браво, дети! Жизнь прекрасна на планете! С песней мир объять готовы! Рад встреч с другом новым! От Урала до Кавказа узнаем сразу. Флаги реют над Россией, нет ни те страны красивей. Песни льются над страной, мы живем семьей большой. Песни, танцы нам по нраву, все кричат нам: дети, браво! Браво, дети! Браво, дети! Жизнь прекрасна на планете, с песней мир объять готовы, рады встрече с другом новым. Браво, дети, детство браво! Завершилось мероприятие песней «Мы желаем счастья вам» в исполнении вокальной студии «Вояж». Зареченцы еще долго будут вспоминать яркие показательные выступления и номера, представленные на праздновании Дня России. Там речка безымянная, вьется лето сеть серебристою, окунусь в росу медвяную, вересковую душистую. И проснется нежность давняя, вспыхнет в сердце тихим пламенем. Здравствуй, я скажу, желанная, знаю, ты давно ждала меня. Ленная, полотняная, оленья, журавлиная, родная моя русская земля. Там за зорями, за туманами, в тишине лесов и полей. Сокровенное, несказанное, бьется сердце земли моей. Подвластное бегутне. Ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей. Сердце земли моей. Ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей.